Ну и, наверное, он придет. Слабо кричим. Давайте, друзья, позовем кого? И, наверное, да, продвигается у нас уже движение в сторону сцены. Можно сделать живой коридор из фанаток. Прыгать. Воу, воу. Давайте, друзья, еще немножко посильнее. Больше шума. Привет, снова. Давайте, друзья, пока еще не началось. Саранск, что, всем привет. Друзья, говорят, вы слишком